Всем привет, друзья! Давненько мы с вами не баловались оладушками. Давайте сегодня приготовим, тем более это мой любимый рецепт. Поделюсь с вами всеми своими секретиками вкусных, пышных оладушек без дрожжей. Разбиваю в миску куриное яичко, добавляю сахар и немного ванильного сахара тоже можно добавить. Всегда обращайте внимание, что вы используете выпечку – ванильный сахар или ванилин. Это два разных продукта. Вливаю кефир. Также маленький секретик. Кефир обязательно берем немного тепленький, подогреваем его до комнатной температуры, так чтобы пальцу не было горячо. Теперь вот так все хорошо перемешаю. Перемешать можете вилкой или венчиком. Муку просеиваю частями и каждый раз хорошо перемешиваю. Ах да, чуть не забыла. Добавьте еще щепотку соли для баланса вкуса. Вот такой густоты получается тесто для оладий. Тесто уже готово, и в самую последнюю очередь добавляем соду и сразу же хорошо перемешиваем. Не добавляйте соду раньше, ее нужно добавить уже, когда вы вот-вот готовы печь оладушки. Напоминаю, что все ингредиенты вы найдете в описании под видео. Ставлю разогреваться сковородку, наливаю растительное масло без запаха. Есть еще один маленький секретик, чтобы оладьи получились очень пышные, воздушные, прям вот на пол сковородки. Тогда вам нужно налить буквально пол сковородки растительного масла. Тогда оладьи получатся такими высокими и пышными, прямо как пончики. Я этого не делаю, я наливаю немного масла, за счет этого оладушки не будут супер высокими, просто немного экономлю масла, потому что потом его все-таки немного жалко выливать. Вот так при помощи ложки я выложила оладьи. Жарятся они очень быстро, поэтому смотрите, чтобы огонь был не очень сильным и оладьи не горели. Когда оладушки обжарились с одной стороны, вот так аккуратненько вилочкой я их переворачиваю. Посмотрите, они растут прямо на глазах, когда мы их переворачиваем. Посмотрите, какая красота, какие они румяные, красивые, золотистые, а запах просто обалденный стоит. Пахнет как в кулинарии или в кондитерской. Рекомендую сразу приготовить двойную порцию, потому что оладушки улетают моментально, прямо со сковородки. Посмотрите, какая красота! Нежные, пушистые и воздушные. Давайте разломим оладушку и посмотрим, какая она внутри. Посмотрите, все отлично пропеклось, прожарилось. Пышные оладушки, как у нашей бабушки. Этот рецепт действительно из нашего детства, он очень удачный и всегда у всех получается, даже если вы будете готовить оладьи в первый раз. Я буду рада, если вы поделитесь рецептом с вашими друзьями и подружками в соцсетях. И, конечно, к оладьям можно подать сметану. Кто-то любит со сгущенкой, кто-то с медом, кто-то с вареньем. Напишите, пожалуйста, в комментариях, с чем вы любите кушать оладьи. Угощайтесь, дорогие мои. Я желаю вам приятного аппетита. Пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И спасибо, что провели это время вместе со мной. Я рада видеть каждого из вас. А с вами была Олеся на канале Готовим дома.